Всем привет! Сегодня мы продолжаем играть игру Wargroves за осознание. Нажимаем продолжить. В прошлой серии мы захватили Лиманск и генераторы или радары, не помню как называется. Загрузка завершилась. А я забыл сохраниться. Ну ладно. Продолжим захватывать. Осталось-то чуть-чуть. Ну зато больше будет. Так, что у нас? 62 тысячи. Отношения. Ренегаты. Задание. Ну понятно. Сейчас быренько все захватим. Так. Привал. Укреп-точка в доме. Одного сюда. Двор. Ну, двор сейчас захватим. Сейчас быренько все захватим, и все будет хорошо. И пойдем уже на... Даже не знаю куда. Перехода нет. Ну, наверное, пойдем сюда. В Рожелес. Локация большая. Так, торгуем. Шар. И 2 птички. Давайте похаваем. Примем 1 птичку. Давайте еще тогда 1. Понятно. Давайте пока остановлю запись, пока мы не перейдем в Рыжий лес. Встретимся уже там. В прошлой серии мы тоже выбирали. Мы выбрали 2-й ряд, 2-е место. Там выпало моментальное лишение всех бойцов. Надеюсь, сейчас выпадет что-нибудь другое. Давайте выберем это. Так, то же самое, как и в прошлый раз. Ладно, ок. Давайте тогда перейдем в Рыжий лес. Долго грузит, долго. Загрузила. Где мы появились? Так, пусто, и мы появились. А, вот тут. Идем сразу захватывать базу. По кому ты там стреляешь, олень? Ты не видишь, что у тебя тут противники? Хавай давай. Когда же они сдохнут? Ренегаты тупые. Ладно, у меня аптечки пока есть. Я могу себя и похилить. Главное успеть захватить базу. И не сдохнуть. Хоть и потратим много, но ладно.
еще 4 аптечки есть. Ну, думаю, мы успеем. Сколько тут луту будет? Немерено. Опять. Теперь надо успеть, пока никого не убили. Ну он тупой. Ну как же так? Все, мы использовали последнюю аптечку. И все. Все, мы справились, мы захватили эту базу. Лесник. Рыжий. И фиг с этим рыжим. Арты. КПК. Что, больше никого, что ли? Нет. Еще один. Ну не сегодня. Что это? Сталкер. Какого хрена? Нет, сюда. Иди сюда. Это чья база? Это чисто небо. Это получается тут тоже какая-то точка. А у лесника сталкеры. Ну все. Можно начинать захватывать рыжий лес. Главное, аптечек побольше. Что тут артефактов понабрал каких? Погасая вспышка. Огненная сфера. Каменный цветок. Ночная звезда. Огненная душа. Ну и все. Давайте тогда по аномалию быстренько пролазим. Так, артефакты есть, это хорошо. О, ночь. Нормально. Сейчас выкроем отсюда сталкеров. Вначале. Да, сталкеров. Что там нашел он? Так, это сознание. Вот он, Синецкий. Что это такое? Пузырь. Минус. Опять голодаю. Не буду я артефакты надевать, только если Айзис. Если найду когда-нибудь. Так, все, отряды больше нельзя нанимать. Да, сейчас самый опасный противник это сталкеры. Почему отряд не могу подхватить? Ну вот и все. А ты пока убей вот этих новичков. С акашками ходят. Крысы. Чисто небо. Не из нашей группировки. Че, никого, все? Ну ладно. Давай сходим сюда.
Хотя нет. Сейчас через переход быренько сюда переместимся. Поехали. Торговать. Нет. Нет. Шахты, наверное, да. Опа, я тут. Семецкий, сюда. Обеспечьте безопасность. Ну вот и минус сталкеры. Отправлю по отряду. Сколько там запись идет? 11 минут. Нормально. Это у нас 100. Армейские склады нет, они большие. Мертвый город. Янтарь. Да, пойдем на янтарь. Нет, не пойдем никуда. Ну, давайте, идите захватывать. На отряд сюда. Торгуем. Еще. Понятно, водку выкидываем, берем. Сейчас леснику это все сбагрим. Может, прокачаемся или нет, даже не знаю. Точку захватили. Продаем тут все. Счастливчик, тирана, медведь, гравий, искра, охотник, огненная сфера, золотая рыбка и прочее. Пламя, погасая вспышка, огненная душа, пузырь, 2 штуки, педал клыка, детекторы лишние, таблеточки и аптечек себе купим. Деньги есть, ума не надо. Синие. И давай вот этих вот накупим себе. Ты хавчик продаешь? Нет. Печалька. Что это? Не. Жалко, без еды тут. Ладно. Без еды так без еды. Кабани лапки. Я найду его. Прошу помощи. И глаза плотей. Я найду его. Прошу помощи. Куда нам еще на эту точку идут? Сюда. Ой, я ж дорогу на янтарь не захватил. Ладно. Отправим одного сюда. Обеспечьте безопасность. Так. Артефакты. Не уйдет враг монолита. Вот, глаз плоти 9. 2. Сколько? 6. Нет. 9. Нет. У меня так много нету частей мутантов. Так что их лучше не торговцу продавать, а тут на вот эту вот хрень. Во.
Стрелок. Маневрирую. Обеспечьте Ну, я поставлю на паузу, пока не все дойдут. Ну вот, мы уже почти все захватили. Вот этот отряд дойдет. И на этом мы попрощаемся. Давай его отправим сюда куда-нибудь. Зайдем к инженеру. А тут рядом аномалия, можно пролазить. Понятно. Еда и аптечки, нормально. Я зайду с другой стороны. И сходим сюда. Они почти захватили. Эх, надеюсь, что-нибудь найдем. И... Что, мы тут что-то захватили? Электрическая сфера, ладно. Три штуки. Понятно, это, наверное, сразу так сделали. Блин, голодаем. А еду никто не продает. Ну, на этом закончим. Всем удачи, всем пока.